Можно познакомиться с тобой? Отойди. Она как кошка дикая и со мной игривая, свои сети развела, но поймать меня она не смогла. Вся такая жгучая и как роза колючая. Не смотри отчаянно, и не будешь ты опечалена. Ты не играй так со мною, я твои планы раскрою. Ты проиграешь, я знаю, и придешь ко мне, обещаю. Твою игру наблюдаю, все твои мысли читаю. И как бы ты ни хотела, игра твоя меня не задела. Можно познакомиться с тобой? Отойди.